Дорогие друзья, всем привет! Итак, я думаю, что вы все поняли. Мы сегодня с вами будем разговаривать про ЭПАМы, которых у нас в компании, в принципе, много. И раз уж мы начали эту тему, то я хочу уже сразу начать разговор с небольшого отзыва. Есть у меня один вот такой вот ЭПАМчик. Долго думала, стоит ли его заказывать или нет, но начитавшись отзывов, очень много положительных отзывов на всю серию вот этих вот маленьких флакончиков. Здесь всего лишь 30 миллилитров, но насколько они полезные, я уже проверила на себе. Это у меня ЭПАМ Synergetic 900 третьего поколения, респираторный. Так, сейчас, да. Респираторный. Заказала я его во время простуды, заболела, и как обычно, у меня проблема с кашлем. Очень сильно начинают болеть легкие, болит горло, и была проблема с кашлем, не могла откашляться, лекарства особо не помогали, все равно чувство тяжести в груди, оно оставалось и оставалось довольно-таки долго. Но я так подумала, ну раз уж я его заказала, давайте-ка мы его попробуем. Что могу сказать? По применению он довольно-таки простый. Здесь всего лишь нужно накапать себе в ложечку 10 капелек и выпивать, наливать под язык себе, да, в первой половине дня. Делала я это обычно с утра, когда проснусь, и ну, где-то в районе обеда, может быть, немножечко раньше. В принципе, это БАД. Здесь прям так и написано, то, что это биологически активная добавка. И по составу сейчас я вам расскажу, что у нас здесь по составу. Корневища и корни радиолы розовые, плоды брусники обыкновенные, листья мати-мачехи, лекарственное пчелиное маточное молочко, прополис, корни алтея, лекарственного листья березы, повислые, листья брусники обыкновенные, корни и корневища девисилового сока, трава душицы, липа, ромашка, шалфей, подорожник, мята, почки и хвоя сосны обыкновенные, и вспомогательные ингредиенты это глицерин, спирт, сорбант калия и питьевая вода. Как вы понимаете, да, что это абсолютно натуральный продукт. Даже по вкусу, когда ты его пьешь, ну, кроме вкуса трав, я, в принципе, там больше ничего такого